100 579 исполнительных производств, это люди подали в суд за выплату На Находится в судах 2874 дела, где еще суды не дошли для рассмотрения. Получается, что если вот все эти решения суда выполнять, нам надо для того, чтобы просчитаться с долгами. 154 миллиона гривен. Вот ну, представьте, кто может заработать эти 154 миллиона, чтобы выплатить заработную плату? Мне задали вопрос. А вы согласны, чтобы в год не выплачивали зарплату? Но я не ответил. Но я бы не больше двух месяцев бы поработал, пожал на руку или сказал, что я буду бесплатно работать. Но в суд я бы никогда не пошел. Если ты патриот завода, если ты видишь, что совершенно нет источников, как заплатить заработную плату, ничего. Все продали. Осталось столовые, значит, которые это заводный гай и э, это самое э, автоматик. Все. Откуда взять деньги, если человек, который подает в суд и живет, грамотный человек, он понимает, это просто закрыть завод и объявить банкротство. Никто ничего не получит. Если завод будет банкрот. Вы знаете, все списывается, три тянется, и потом начинается все с чистого листа. И самое возбудительное, я повторяю, если рабочие, если несколько плачен, они, кстати, не подают в суд а подают в суд самые высокооплачиваемые. Вот один товарищ, не хочу называть его фамилию, он работает в Киеве, у него зарплата 60 тысяч. Он подал суд на нас, чтобы мы не доплатили ему 100 тысяч, 105 тысяч. Мы его воспитали, прошел всю школу и на заводе вырос. И вот он судится с вами которые работают и которые зарабатывают деньги. Второй. Лотарь. Год прослонялся, ничего не делал палец о палец. Я подаю в суд. Болел, пьянствовал. Говорю, напишите, что вы за год спроектировали. Дали какие-то рекомендации, которые позволили заводу завод не выплачивает зарплаты, он там спит, гуляет, табельный счет не ведется, как положено, ему ставятся рабочие дни, и теперь он говорит, я вас в суд подаю. Опять на вас подает суд. Вы должны ему возместить зарплату. Кто другой? Поэтому это, конечно, страшная гиря, и как ее решить? Я вижу только один путь, который я не могу сказать, что его с ним кто-то согласится. Вообще такого ситуации, какой попал наше предприятие, ну, в истории нашей никогда не было. Не было никогда. И я думаю, в городах крупных, вот такие крупные предприятия, что попали в такую ситуацию, таких не было прецедентов. Все в залоге, гигантские банковские кредиты, Рабатная задолженность по заработной плате, все записано, все списано, все продано. Какие-то должны быть и меры. Ну, я, например, думаю, считаю, что вот для того, чтобы эту проблему решить, расписать на два года ежемесячные погашения долгов по заработной плате. Не знаю, поддержат нас, не поддержат в, этом плане, чтобы стабильно знали, что мы будем каждый месяц причислять там, допустим, 7 миллионов, 5 миллионов, 10 миллионов гривен на повышение зарплат. Но, повторяю, трудно мне сказать, значит, наши юристы говорят, не пойдет на это дело. Исполнительная служба. Ну, а кто ее выше исполнительной службы стоит еще. Поедем в Министерство юстиции, с вами. Поедем. Дело не в исполнительной службе, а в тех людях, которые будут взыскивать свою заработную плату, захотят ли они? Но если можно, два пути есть. Вообще не выплачивать заработную плату или власти в течение двух лет. Что можно, сражаться, сражаться и так далее. Но это, конечно, не для полей. Есть еще один момент. Э, очень неприятный. Кто-то выдумал значит, э, э, значит, такую формулировку. Э, Отправить на простой. И начисляют заработную плату. Но те люди, которые как, как бы считают, находятся на простое, кто им заплатит заработную плату? Вот вот здесь сидящие. Кто? Героменский заработает на э, своих людей и на э, тех, которые на простое стоят. А почему вы не уволили а, это? А вот нам да, надо начислять было три э, месяца а оклад э, вы, при расчете. Да, может быть и надо начислять, когда предприятие стабильно работает, когда все э, окей, тогда надо начислять. А когда предприятие банкрот, чего начислять, куда начислять? Опять повесить на этих несчастных людей, которые работают и, и не получают вовремя зарплату. Да бред какой-то.